Всем привет! И снова традиционное новогоднее видео с Матильдой, потому что это неотъемлемая часть моего канала, потому что вы ее иногда видели. Матильда присутствовала. Вот без нее вообще никак нельзя снимать. А что мы хотим пожелать вам в следующем году, в 2024 году? С Матильдой мы вам... Ой, все. Не, Матильда, тебе надо сказать пару слов, чтобы без тебя никак. Из тебя все очень любят. Все обожают, когда ты появляешься в видео. Она традиционно недовольна Морочка, хотя она просто сидела возле двери. Я ничего с ней не делала такого, чтобы она так реагировала. Она просто не любит ей сниматься, но ее все очень обожают. Так вот, в 2024 году мы желаем вам отличного года. Пусть у вас все будет хорошо. Пусть у вас всегда будет удача. И вот такой маленький черненький котеночек по имени Матильда вам принесет удачу. Пусть у вас в жизни будет хорошо, над головой всегда будет мир. Пусть остаются с вами только самые лучшие друзья, самые лучшие люди, которые вас знают, преданные, и которые приносят вам счастье. Пожалуйста, убирайте из своей жизни ненужных людей, которые недостойны вас и недостойны вашего внимания. Обязательно будьте счастливы. Радуйте себя даже самыми маленькими... Ладно, отпускаю ее. Маленькими мелочами в новом году. Начните прямо с 1 января выйти на прогулку и погулять. Обязательно, пусть у вас все будет хорошо. Обязательно только крепкого, самого лучшего здоровья. Потому что здоровье — это очень важно. Здоровье — это очень ценно. И оно очень дорогое. Пусть у вас будут самые лучшие моменты. Пусть всегда будет на вашей душе спокойно, светло и тепло. Обязательно находите время для путешествий своих маленьких прекрасных хобби, потому что очень важно для своей жизни иметь баланс и хобби, и работа. А пусть ваша работа приносит вам очень много денежек, чтобы вы были всегда счастливы и всегда могли сделать какие-то спонтанные, необдуманные поступки, но очень-очень приятные для вас. И обязательно пусть у вас все будет хорошо, обязательно проводите много времени со своей семьей, друзьями, гуляйте. Живите, радуйтесь. И всегда находите моменты, которые для вас очень-очень важны. Если даже вам будет грустно, вспоминайте их. И обязательно много делайте фото, потому что это очень важно, потому что это всегда приятно посмотреть. В каких-то моментах был счастлив. Обязательно загадайте какое-то самое-самое-самое сокровенное желание, и пусть оно у вас будет. А я пожелаю себе в следующем году еще развить больше канал, чтобы было больше-больше подписчиков, больше-больше видео, больше на это времени уходило. И, конечно же, чтобы наша семья росла очень-очень много, и мы стали уже узнавать друг друга, потому что это очень приятно, когда я вас вижу. И это всегда теплые моменты. И я знаю, что это сделано не зря. Вот. Обязательно слушайте в новом году самую лучшую, самую хорошую музыку. Смотрите мои реакции. Обязательно всегда ставьте лайки, комментируйте. Потому что это всегда важно для канала. И также желайте себе всего самого хорошего. И пусть это будет у вас в самом большом геометрической прогрессии. Самой большой геометрической прогрессии для вас. Пусть у вас всегда будет успех. А на работе будет чил и расслабон. А вы... всегда будете получать от этого кайф и почаще говорите своим близким, что вы их любите. Ой. Наверное, вот такое было пожелание в этом году. Маленькое, коротенькое, но самое лучшее. Вот. Увидимся уже в следующем году. Надеюсь, вы немножечко отдохнете, и я тоже, чтобы мы друг за другом соскучились. И встретимся в новых видео. А я надеюсь, что наши замечательные музыканты нас будут радовать больше и больше со своими прекрасными клипами, прекрасной музыкой, и еще будет больше и больше концертов. А я обещаю в следующем году выпускать вовремя все влоги, потому что у меня очень накопилось. Я надеюсь, за эти каникулы новогодние все сделать, потому что это очень важно. Это маленький момент в моей жизни, который я хочу оставить на память. Вот. Я обещаю себе выпускать влоги вовремя. Вот. Ну все, наверное, такое пожелание было. Матильда тоже вам желает всего самого хорошего. Она сидит, смотрит, видит ее маленький хвостик. Вот такая прекрасная елочка на фоне. И пусть у вас всегда будут теплые воспоминания,
комфортные, приятные дни. А погода вас будет радовать на новогодних каникулах. Пойдете гулять со всей семьей. И, может быть, какое-то спонтанное безумное действие сделаете, которое в рамках разумного, которое для вас будет счастливо. Может быть, вы спонтанно сядете и улетите куда-нибудь. А может быть, вы просто поменяете всю свою жизнь на 180 градусов и окажетесь где-нибудь в теплых краях. Вот. Все, я буду завершать. Я желаю вам счастливого Нового года и прекрасного Рождества. Надеюсь, вы мне тоже желаете счастливого Нового года и прекрасного Рождества. Пусть у вас все получается. Все. Всем большой-большой поцелуй или большой-большой-большие обнимашки. Вот. Все. И я еще хочу пожелать себе, чтобы я больше ездила на концерты, чтобы наконец-то еще больше концертов стало. Вот. Наверное, все. А ну, конечно же, еще денежек на эти концерты. Вот. А так, спасибо вам большое за то, что вы смотрели этот год меня. То, что подписывались, комментировали, лайкали. Это очень важно. Я вас очень-очень благодарю, Матильда. Ладно, она хотя бы наполовинку в кадре влезла. Я вас очень сильно благодарю и спасибо вам за то, что вы есть у меня. Вот. Всё. Всем пока-пока!